Хиггс хочет соединить узлы твоей сети с берегом Амелии. Так что понятно, куда они ушли. Мы сможем туда попасть? Мы? Нет. Но у тебя с Амелией прочная связь. Ты много раз бывал на ее берегу, так? Ты сможешь допрыгнуть. Ты помнишь, что я сказала? Постараюсь взять его живым. Обещай, ты дашь мне его прикончить. Хорошо. Тогда я помогу тебе добраться. Обоим сразу не получится. Но я тебя догоню. Ты же сказала, что не можешь к ней попасть. Ну да. Но могу попасть к тебе. По узам, что нас связывают. Ловец снов приведет тебя к ней. А потом? А браслет приведет меня к тебе. Прямо так и пойдешь? Да, и без оружия. Илу с собой не возьму. Эй, Фрейджайл. Что? У тебя есть перекусить? Подсадила я тебя. Сэм, осторожно. Если вдруг что, позаботься о Лу, ладно? Придется тебя коснуться. Закрой глаза. Представь Амелию и ее берег. Ты ведь ее любишь? Ты ее любишь. Вот он. Амелия? Сэм, что ты здесь делаешь? Покончим с этим перед всеобщим вымиранием. Собираешься сделать? Лишь то, что должен. Защищать фактор вымирания, пока земля не очистится. Шестое вымирание не остановить.
Как бы ты, я или кто-то другой не старался, человечество протянет от силы 200-300 тысяч лет. Так чего тянуть кота за хвост? Пора смириться. Как все наши предтечи. Мы все знаем, что будет. Это все равно неизбежно. Все, у кого есть дум, она. Мы все здесь не просто так. Мы все мы участники выхода смерти. Это место, этот сраный берег. Отсюда не возвращается, нет. Умрешь, значит, все. Перейдешь на ту сторону. Круто же, да? Кто проиграет, тот везунчик. Он вырвется из этого долбанного цикла. Но без тварей, без выплесков, без всякой хрени. Просто старая добрая дуэль с боссом. Палка против веревки, ствол против нити. Еще один финал перед концом. Последний. Гейм овер. Я частица босса. У меня еще Хикс! Много. Хикс! Давай, сэр! Хикс! Сэр! Хикс! Думаешь от меня спрятаться? Сэм! Иди сюда! Давай, сэр! Сволочь! Что ты находишься, сэр? Пытаешься найти способ помочь. Так его нет. Иди сюда! Хикс! Просто попытка отсрочить мир. Патронов у меня еще много. Даже сама жизнь уже на ладан дышит. Сомневайся, сколько хочешь выиграть. Просто куча времени. Если забыть, что Хикс! Мэзер страдает. Серьезно, Сэм, все именно так.
удача на твоей стороне. Хикс! Иди сюда! Малыш Сэмми! Я жду! Мне не нужен, Сэм. Я сильнее тебя. Я сильнее! Как там, Сэм? Что действуем? Ну же, давай повеселимся. Ты не передумал часто? Ну, Сэм. Будет весело! Я жду! У нас просто куча времени, если забыть, что они страдают. С тобой скучно, Сэм! Ах, ты мнёкий! Сэмюэл Портер Бриджес! Иди сюда! Сэм!
Сможешь сделать. Никто не сможет. У нас обоих дум. Значит, остаться должен только один. Так давай! Ничего. Сразу. Доставь! А вот этого не хочешь! Что-то ты руки распустил, мистер Гаптофобия. Ну, поздравляю. Ты победил. Только толку от этого ноль. Ну, давай уже.
Похоже, меня трудно забыть. Мое имя Фрэджайл, но я не хрупкая. Зато вот ты у меня сломаешься. Это вряд ли. Связь между нами прочнее, чем ты думаешь. Дай мне сил, чтоб тебя... О, надо же. Ты уже сломлен. Что за черт? Я Хикс. Я та частичка Бога, что есть во всем. А кто ты? Детка, ты всего лишь порченный гроз. Порченный груз.